Так, чехольчик в сторону. Так, привет. Важнее. Нападают. Ну-ка. Так, может чуть-чуть нам... Не. Чуть-чуть? Еще в другую сторону. Чуть-чуть. Ага. А, тут куда я забыла? И там колечки наверху. Нет, именно вот эти самые верхние. Ну, Так. хотя бы на нас исследование падают, или как его. Ну вот так, короче, да? Сюда. Да, а вот этот угол мы туда. Вот этот угол, оттуда нам он достанет. Этот чуть-чуть туда потяни. Куда? Вот, смотри, у тебя там навис. Так мы еще ту сторону не потянули. Сейчас посмотрим. Ну ладно. Переставим еще. Ой. Правка. Чуть-чуть. Сейчас, подожди. Вот так. Так сойдет. Главное, чтобы до головы не доставало. Еще можно этот шест поставить посередине. Типа, если дождик будет, вот так вот его приподнять посередке. Реально. А то этот. Дождика не будет. По-любому. И что, шишки-то будут падать? Или что, это желуди? Так, тут все. Это вообще слабо. Так. Да зачем? Так нормально. Так, вот так уже стоят. Жак, моя. О! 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 О, какая рассыпчатая. Так. Карась. Карась, чеснок. Бахнем. И карась. Опа! Конопля. Это перемешаем все. Чтобы нам хватило на сегодня, на ночь и на завтра еще половить днем. Чуть-чуть водички. Кстати, прикормка с пшеном даже размешиваешь, и она без комочков почти получается. Пшено разбивает ее, она крупная. Ой, чесночком пахнет. Не знаю, конечно, насколько сейчас актуален чеснок, но другой прикормки у меня в наличии не было. Лежала такая. Ладно, пойдет. Ну-ка, лепится. О, хорошо лепится. В самый раз. Ну что, можно идти удочки заряжать. Поставлю пуфик какой-нибудь. Да. Да, вот хоть попробуем. Желтенький. Желтенький поставим. Так, о, все комкается, нормалек.
получается, одеваем. О, плотненький такой. Пуфик наш. Вот так. Ложим мы его туда. Так, корм. Оп-оп-оп. И кормушку хлоп. Вот так. Опа. И такая вот у нас должна красивая штука получиться. Во. Такая вот красота получилась. Ну и это закидываем. Так. Вон на те кусты. Так, это закинули. Теперь вот эту. Опа. Пахнет, конечно, жвачкой. Баблгам. Там написано тути-фрути. Пахнет баблгам. Ну, прям вот так. И все. Вот так. Это вот на те кусты. Опа. Так вот. Так, заряжаем. Вот так. И байтранер включаем. Ну вот, рыба клюет, она пищит. Все. Все зарядили, тут зарядили. Тут тоже зазвенит, если что. Все, идем заниматься дальше. Хорошо. Так. Иду проверю. Что-то там дерг делает. Ага. Че такое дергивает? Опа. Никого.
Темно, птицы летают. Что за птицы такие? Опа. Там пока молчит. Пока молчит. Мясо. Время уже 9. Мясо пожарить. В самом низу лежит. Быстрее закрываем, чтобы не растаяло. Опа. Опа. Юля! Опа. Опа, мясо. Давай неси. Мясо. Жра. Опа. Вот она. Сейчас приготовим, поужинаем. И спать. Так, чайничек что поставим еще? Чайник. Да, посуду надо. Умба-думба. Так, что там у нас с этим? Опа. Чуть-чуть подгорело. Да не, нормально. Ну, именно то, что подзарил. Рыба никакая. Умба. Сейчас наколдуем такую бомбу. Умба-думба. Okay. Ну вот. Так же лучше. Чайник кипит. Чайничек кипит. А где у нас чай? А у нас есть чай вообще тут? Да, свет поехал. Ой, не догорел. О, мясо, наверное, у нас там уже все. Ох, точно.
Как едет. Ну что, время 10 вечера. Всем приятного аппетита. Опа. И хватит. Бульончик, конечно, вылился. А ладно. А хлеб? Про хлеб-то мы забыли. Ой, ты не вытаскивала же хлеб? Так, девчонки. А батон нет? Батон есть. Надо батон? Нет, не надо, черный. Зачем батон? Ой, черный хлеб. Такая вот красота. Батон, да. Хорошо. Так, а мне дашь соус какой? Они сварились вообще? Ты смотрела там внутри? Я все сажала. Я лучше черды. Сначала досишку, потом кетчуп, потом так подумал. Нормально должно быть. Да, сварилось все. Все хорошо пожарилось. Вот так вот. Вот это там немножечко. Ага. Хлебушек. Всем приятного аппетита. Осенька. А рыбы, кстати, совсем не клюет. Так что ловить будем утром. Сейчас едим, чай пьем и ложимся спать. Будильник поставлю на 3. Там видно будет. Все, день закончился, время уже ближе к 12, ложимся спать, увидимся утром. Поставил будильник на 3, попробуем половить рыбу. Неля будет, наверное, еще спать, а я попробую порыбачить. Все, спокойной ночи.